Бачимо, що НАТО готується до війни з Російською Федерацією. Принаймні, так хочеться в НАТО вірити, і має 2-3 роки на підготовку до цієї повномасштабної війни. Про це говорить головнокомандувач військ Норвегії генерал Ерік Крістоферсен. Він вважає, що в НАТО є 2-3 роки, щоб підготуватися до того моменту, коли Росія відновить здатність до конвенційної війни. Про це повідомляє видання Bloomberg. Агентство зазначає, що це менший часовий проміжок ніж оцінювали деякі західні офіційні особи під час обговорення в НАТО нарощування військового потенціалу. Ну, ми пригадуємо те, що говорили бригадні генерали натівські, що 5-10 років є. Але Крістоферсен, головнокомандувач армії Норвегії, вважає, що не 10 років, а набагато швидше вистачить в Російської Федерації. А як так вийде, що вони і зараз, виснажуючись на нашому полі бою, та все одно матимуть змогу оснастити свої резерви, нарощувати потенціал свого військово промислового комплексу і матимуть 2-3 роки для того, щоб почати повномасштабну війну? Ну і як НАТО, воно усвідомлюючи ці загрози, воно буде готувати розвиватися не тільки словесно, нарощуючи і свій воєнно-оборонний потенціал? Ну, тут, да, много вопросов к этому заявлению. То есть, давайте представим, если через два года война не закончится в Украине, то ну, то есть Россия будет более истощена, естественно, Украина тоже, ну, у Путина отобьется желание воевать с НАТО, потому что Медведев же сказал, он очень четко сказал, что они не будут воевать конвенциональным оружием, они будут сразу ударят ядеркой. Хотя мы, он, я посчитал, он два, два раза говорил, что ударят ядерным оружием тактическим, если западное оружие начнет бить по территории России. Он же это говорил. Поэтому все эти там ядерные обещания, это э, понятно. У Медведева, если посчитать, у него вся жизнь из ядерных угроз состоит. Э, что касается... НАТО должно быть готово. Вот поэтому война, она может не быть такая, как э, ну, в классическом понимании. Это будет обмен ударами, после которого все сядут за стол переговоров. Такое тоже, скорее всего, именно так оно и будет. Просто для... Э, Европы это звучит гораздо более страшно, чем для России. То есть Путин где-то там в своем бункере засядет на Валдае, или еще где-то удары придутся, даже если по Москве или там по каким-то по, по генштабу, по Минобороны еще куда-то. Ну для Путина население это пыль просто, он его перемалывает сотнями тысяч сейчас. Поэтому это должно страшнее звучать для спокойной равномерной Европы, хотя там уже тоже давно не спокойно. Вот поэтому оценки, но сами эти фразы, аналитические какие-то предположения, что 2-3 года, помним, да, да, да 2-3, вот Путин обязательно нападет, НАТО должно готовиться, это абсолютно правильно, даже если не нападет, НАТО должно готовиться, даже если не Путин вот давайте представим, завтра его, к счастью для всего мира, его не станет, кто придет на его место и как он будет распоряжаться и мобилизационным ресурсом, и ядерным оружием, и всем остальным. Может, еще более отбитый какой-то психопат придет и скажет, о, что же там мы не воевали сразу на пять фронтов, погнали. Поэтому, конечно, нужно быть готовыми. Абсолютно неадекватный сосед с прокачанным полностью, пропитанной пропагандой, биомассой, которая, в принципе, не задает вопрос, почему она должна идти убивать тех, кого еще не так давно собиралась спасать. Вот с кем мы имеем дело. То же самое, то же самое касается всего оставшегося клуба диктаторов. Либо где безумцы, безумный режим Аятол, либо где Ким Чен Лин, который тоже там все спит и видит, как ракету куда-то запустить. Кто еще? Ну, поменьше диктаторишки типа Лукашенко, они, они зависимы, поверьте, если Путина не станет и Россия там как-то поменяет курс, Лукашенко первый будет орать, что он э, этот, э, защитник всех традиционных ценностей, и европейских, и каких угодно, и нетрадиционных. Поэтому это хитрый продажный лис. Ну, вот так, так ситуация. Но сами заявления, они должны отрезвлять немного. Тех, кто сейчас думает, а разрешать Украине бить каким-то более дальнобойным оружием по России или нет. Сполучені Штати Америки, очевидно, якраз бачачи, що ніякої реакції немає і чекаючи ще на оцей період тестування, що її не буде, кажуть, не забігайте наперед. Це можливо буде не через тижні чи місяці, але цілком можливо, що знову враховуючи нові виклики і реалії війни, зміниться і підхід до надання допомоги Україні, який є всебічним. і Буде далі. Джон Кірбі, радник з комунікації в сфері нацбезпеки Білого Дому, каже, що в штатах не виключають можливості розширення дозволу на використання американської зброї для України для по территории России в будни. этот диапазон может расшириться и на дозвол выкрустовать атакам с 300 плюс и еще, может что-то. Я уверен, что он будет расширяться обязательно. То есть, вот, если мы сразу же вернемся в новость, с которой мы начали о том, что НАТО должно так. приготовиться к войне через два-три года, то чтобы НАТО не готовилось или чтобы Россия не была в состоянии воевать появился идеальный исторический шанс просто с территории Украины уничтожить большую часть российского ВПК. Ну, по крайней мере, там в зоне досягаемости. Либо же самим готовиться и через два года уже со своей территории уничтожать, и там дальше уже как пойдет. Будет ядерный обмен ядерными ударами, не будет и так далее. То есть ну, чаша весов, конечно же, здесь и сейчас уничтожить аэродромы, уничтожить инфраструктуру военную, заводы России. Ну, по заводам пока не разрешали, но я думаю, туда и наши дроны долетят. Поэтому мне кажется, тут вообще абсолютно очевидное решение, что надо расширять, что... А тут еще смотрите, Путин, психотип Путина, он а, сейчас... Ему фактически сказали, будешь наступать еще где-то там, Сум, Чернигов, будь, э, Соединенные Штаты будут пересматривать свое разрешение. И, конечно же, с учетом психотипа Путина, он, он не скажет, а, да, я все не буду, я только там в Харькове чуть-чуть и все. Нет, он обязательно попрется и на суммы, по крайней мере, попытку такую сделать. И тут американцы говорят: мы же предупреждали, атаканцы, пожалуйста, сначала такие, потом на 300. Ну, потому что F-16 нам уже дали разрешение сбивать российские самолеты над российской территорией. Патриотами тоже можем над российской территорией. Поэтому эти скальпы, простите, тоже, в принципе, можем использовать. Поэтому я думаю, я думаю что все ок. І буде, будуть буде, буде це розрішення обов'язково. Ви думаєте, що він і на суми полізе? Так як ми вже б'ємо по скупченнях російських військ нашими дронами за три кілометри західною зброю? Далі можемо лупити, зокрема, і біля сумщини. Вчора прилітало на територію Курщини. Не, не доходить? Ну, доходить. тем оружием, которое у нас есть. То есть не забывайте, что россияне тоже могут бить по нашей территории. И все, что мы подвинем поближе туда, те же хаймерсы, например, они ну, абсолютно в зоне досягаемости российского э, оружия. Ну, то есть они всегда, вся Украина в зоне досягаемости, но тут э, больше опасности. Поэтому россияне тоже это могут делать. Пока что вот из успеха, про который я слышал и читал, несколько установок С-300 поврежден не только та, что под Белгородом, там пусковые часть, радиолокационная станция, Ну, в общем вот бьем пока по системам ПВО и успешно. Хорошо, бьем. Ну будем далее, продолжим в том